Всем привет! Сегодня я играю в прекрасную игру под названием Метель. Вот он. Погнали. Сегодня играем, думаю, за Юджина. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. Так. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Ок. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Так. Резкий стук в дверь напугал меня. Но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Крутяк. Очнулся я утром. Sprzedawanie na Vinted to pestka. Фигня, ну. Wystarczy apka, fotka, parę kliknięć. Ладно, сейчас. Все, продолжаем. Окей. О. Окей. Ну, скорее всего, это отсюда. О. Ну, погнали. Блин. О, ножик. Ножик. Беги обратно. Смотри. Оп. Крутяк. Все, ждем его. Ждем. Да, все, да, я все закрыл. Привет. Что-то. Ну все ж нормально. Да не, все нормально. Вот видишь. Там по альбасу что-то есть, так что потом проверим. Все, выходим. Так, это... Да, это ключ, скорее всего. Да. Блин. Быстрей. Да. Вырубаемся. Бежим. Все. Сидим. Не говори так, собака, О. Ничего не сдвинулось. Все так. Хи-хи-ха. Давай быстрей. Открываем. Смотрим, что я могу сделать. Что там вообще? Что здесь? Ничего. Так. Ой, мой. Конечно, как я видел. Блин. Стул ставим обратно. Случайно на нее напоролся. Сейчас. Давай, сейчас ждем. Сейчас она опять придет, все проверит. Ждем. Что-нибудь можешь понажимать? Можно? Нет? Выпусти меня.
Сейчас. Как только он уйдет, я сразу же открою эту. Хопа. Выходим. Окей. Да блин. Что? Нет. Что такое? А чё, в смысле? А чё, типа? Он залагал. Он залагал. А чё, типа? Да ну не. Да не, я не хочу так. Не хочу так проходить. Блин. Ну не, ну я не хочу так проходить. Может еще раз? Как умереть можно? Никак? Сейчас, ТП. Тогда придется заново. Поставлю пока что на паузу. Все, окей. Пришлось просто заново. Да, блин. Ну, погнали снова. Теперь живой. О. Блин, ворона. Ничего страшного. Ключ от шкафчика, скорее всего, да? Да. А теперь идем.